Ось такий плазморіз залітає до нас в продаж, це Welding Dragon Cut 40. Регулюється ампераж від 15 до 40 А. Цей малюк буде різати метал до 10 мм. Комплектується самим стандартним пальником РТ-31. Ще расходки туди накидали, сопла наконечники, вставка на перше время людині хватить. Здесь все по стандартному. Предпродувка воздухом. Это регулируется ампераж, проверка осциллятора, все работает. Блок подготовки воздуха сзади, все в наличии. Плазматрон здесь, клеммомасса в коробке. Друзья, цена очень сладкая. Кому надо для дома, больше не надо. Кому надо, телефон в описании, обращайтесь.